Всем привет! Сегодня 17 августа 2021 года. Вот и пришел этап, когда нужно ставить нам камин. Установить его, поставить покаместь на место, потом приедет Витя, сделает выход на крышу, и он уже будет на своем месте ждать отопительного сезона. Вот сейчас должны ехать ребята, загрузили его в магазине, в котором он отстаивался после покупки, нам не было куда его везти, ставить его, замазываться не хотелось, это неправильно. Сейчас загрузили, доставка по городу 250 гривен, и за одного, получается, человека, который будет нести этот камин загрузчика, надо заплатить 130 гривен. Их будет 4 или 3, я не знаю, но камин очень тяжелый, там порядка 200 с чем-то килограмм, насколько я помню. Пойдемте встречать. На часах 17:30. Да я держу. Сережка не в тему сказал. Надо было тебе это Переступить. Да, бортик. Ну, пробачиш. Ні, якщо бортик зламаєте, не страшно. Ты думаешь, сразу ее сломать? Просто щоб самі не впали. Раз, два. Нет, я довольно надо. А потом как? Раз, два. Так, тихонечко, тихонечко. Аккуратно на дикий был. Пока стал. Вот такой красавец чугунный у нас появился. Нордика, Италия. Такая ручка обалденная на ощупь. Широкая дверь. Огромное бревно хорошо ляжет. С таким как доводчиком дверка. Назовем это таким образом, доводчик. Так. И очень нам хотелось боковую загрузку дополнительно. Вот такая есть возможность. Обалденная. Просто супер. Красавчик. Все, теперь ждем Витю, который нам это все подсоединит. Выход на крышу, дымоход. И будет все чики-пуки, как говорит моя кума.